Это трава Цитравия исландская. Также это еще может называться ирландский мох Цитравия. Снимаем сегодня видео по приготовлению средства от кашля из исландского, ирландского моха, либо трава Цитравия. Вот так вот она выглядит. Вот исландский мох. Как утверждают знающие люди, очень хорошее средство от кашля, отхаркивающее средство во время простуды, против кашля использовать. Мы будем его варить. Приготовление рецептов приготовления вот этого вот отвара с исландским мохом много разных. Вот, мы возьмем следующее. 1 столовую ложку травы. Ну, то есть вот я не знаю, сколько здесь, вот 1 куст. Это, наверное, как раз 1 столовая ложка. Будем использовать на 1 стакан кипятка. Ну, возьмем мы побольше, наверное. Вот еще 1 столовая ложка. Вот на 2 стакана, на 3 стакана. Кладем все в кастрюльку. Лишний мох убираем в сторонку. Там еще как раз на порцию. И заливаем, собственно говоря, вот 3 стакана у нас кипятка. Но это мы учитываем то, что он у нас уже помытый был и высушенный. Так, если вы его купили на базаре или где-то еще, вы его помоете. Вот, значит, 3 столовых ложки мха. Заливаем, соответственно, по 1 стакану на каждую ложку 3 стаканами кипятка. Далее мы должны эту вот штуку сварить, то бишь кипятить 5-7 минут под крышкой. Потом настаивать 1 час. После того, как настояли 1 час, нужно принимать по 1/3 стакана 3 раза в день. По 1/3 стакана 3 раза в день. Вот. Это значит на 3 дня получается. Ну, можно почаще. Вот. Закрываем крышечкой, идем варить. Вот такой вот он в кастрюльке расправляется. Ирландский мох. Ну, у меня была вода не совсем крутой кипяток. Наверное, где-то градусов, может быть, 80-90. И вот он сейчас у нас в кастрюльке доводится до кипения. Вот такой вот он, этот ирландский мох. Варить нам надо его будет 5-7 минут.
Вот он закипел. И вот на таком вот медленном огоньке, потихонечку, мы его варим 5-7 минут. Ирландский, исландский мох, трава цитрария. Трава цитрария ирландская. Ирландский мох цитрария. Исландский. Наверное, все это одно и то же. Вот мы сварили его 5-7 минут. Теперь он должен настояться час. И его можно употреблять по 1/3 стакана 3 раза в день. И кашель пропадает. Еще раз повторюсь. Это один из рецептов. Рекомендовал мне его человек, тот, который его проверил. Он варил именно его так. И он помог ему от кашля. Вот. Если у кого-то есть какие-то другие варианты предположения, пишите в комментариях, как еще можно готовить эту прекрасную траву, чтобы вылечить кашель. Вот. А интересно будет посмотреть на ваши рецепты по приготовлению исландского моха. Лайк. Всем пока. Не болейте, будьте здоровы.